День рождения для Наташи каждый раз был настоящей пыткой. А все потому, что родилась она в один день со своей одноклассницей Ингой. Инга была красива, умна и очень популярна. Каждый в школе мечтал с ней дружить. О размерах гардероба Инги ходили легенды. А сама она, шутя, говорила, что может ходить в школу каждый день в разных нарядах и ни разу не повториться. Наташа с завистью смотрела на свою одноклассницу. Она так же, как и Инга, училась в этой школе с 1 класса, но ее почти не замечали. Больше всего Наташу удручал именно ее день рождения, потому что все, кого она мечтала пригласить к себе на праздник, предпочитали день рождения Инги. Однажды, набравшись смелости, Наташа подошла к Инге, которая флиртовала с парнями из баскетбольной команды, и сказала, что у нее есть предложение. Нехотя Инга прервала свою беседу и согласилась выслушать. Смущаясь, Наташа рассказала ей, что у нее есть идея отпраздновать их дни рождения вместе. Так как это выпускной год, после окончания школы, они уже вряд ли все вместе когда-то соберутся, и вечеринка на двоих была бы самым удобным решением. Инга закатила глаза. Меньше всего на свете она любила делить с кем-то внимание, а уж в свой день рождения подавно не собиралась этого делать. Но Наташа продолжала настаивать. Она сказала, что ее отец недавно лечил зубы Ване Сатурну, и тот в благодарность за отличную работу согласился приехать на день рождения Наташи и спеть несколько песен. Инга была в восторге. Она, как и все в школе, была в восторге от Вани Сатурна и знала все его песни наизусть. Она тут же согласилась на совместный день рождения, отпраздновать который предложила у себя в загородном доме, а расходы поделить пополам. Девушки ударили по рукам. На следующий день все в школе получили приглашение на вечеринку, на котором были изображены Инга и Ваня Сатурн. Девушка приглашала всех отпраздновать свой день рождения в субботу. Наташа была в шоке. О ней и ее дне рождения в приглашении не было сказано ни слова. Дождавшись окончания урока, она подошла к Инге и спросила, как же так, где ее имя, на что Инга ткнула в него пальцем. В самом углу Наташа увидела мелкие буквы, сообщавшие о том, что также в этот вечер состоится и ее день рождения. Это было унизительно. Не дождавшись окончания учебного дня, она убежала из школы в слезах. Возвращаться рано домой с заплаканными глазами ей не хотелось, и Наташа свернула в парк около их школы, нашла укромное место за заброшенным газетным киоском и стала там громко плакать. Неожиданно в кустах около киоска она заметила какое-то движение. Наташа вытерла слезы, которые мешали ей смотреть, и увидела за листвой странную девочку. На ней было длинное платье с желтыми цветами, грязные носки и стоптанные ботинки. Но странным было даже не это. На голове у девочки была огромная маска улыбающегося медведя. «Ты заблудилась?» – спросила Наташа. В ответ та покачала головой в знак согласия. Школьница наклонилась вперед и спросила, как ее зовут. Девочка шепотом сказала «Йо-йо», а на вопрос, где ее родители, просто пожала плечами. Наташа встала и пошла в сторону кустов. Йо-йо отошла на 2 шага назад. Девушка сказала, что готова помочь ей найти ее родителей. И вдруг увидела, что маска медведя растянулась в улыбке, а глаза с длинными нарисованными ресницами 2 раза моргнули. Наташа удивилась. Она никак не могла понять, как эта маска может моргать и улыбаться. Йо-йо шепотом спросила девушку, почему она плакала. Школьница села на траву и стала рассказывать о том, почему она не любит свой день рождения и почему в этом виновата Инга. Йо-йо села рядом и молча слушала. В какой-то момент Наташа отклонилась назад. Ей очень хотелось увидеть, как эта гигантская маска медведя держится на голове девочки. Оказалось, что маска и правда была огромной и держалась на толстой резинке, под которой были спутанные грязные волосы.
Наташа подумала, что, наверное, эта девочка бездомная. Порывшись в сумке, она достала бутерброд и протянула его Йо-Йо. Девочка в маске медведя взяла его грязными руками. И в эту минуту рот медведя опять растянулся в улыбке, а в глазах появился блеск. Почему-то Наташе стало страшно. Она извинилась за то, что была слишком откровенна с незнакомкой, и поспешила домой. В день вечеринки Наташа была в отвратительном настроении. Она приехала в дом Инги, где уже была куча гостей, и играла музыка. Инга позировала фотографом в специальной фотозоне, которая была украшена цветами. Наташа подошла к ней и хотела встать рядом, но Инга ее изящно отодвинула. За весь вечер никто не вспомнил о том, что день рождения сегодня не только у Инги. Наташа решила дождаться выступления Вани Сатурна и уехать домой. В толпе танцующих одноклассников она вдруг неожиданно увидела ту самую девочку в маске медведя. Она не поверила своим глазам. Как ее новая знакомая могла тут оказаться? Маска медведя в упор смотрела на Наташу. Она неуверенно помахала рукой, а медведь неожиданно подмигнул ей. Затем маска развернулась в сторону сцены, где рядом с артистом прыгала счастливая Инга и зарычала, а после затерялась в толпе. Со сцены Инга объявила, что пришло время открывать подарки. Оказалось, что в огромной куче подарков не было ни одного для Наташи. Все коробки и пакеты были адресованы Инге. Инга открыла первый пакет. Там лежали дорогие духи. В другом пакете были модные туфли. В третьем – билеты на концерт. Инга была счастлива. Осталась еще одна огромная коробка, на которой не было написано, кому она адресована. Но Инга почему-то была уверена, что ей. Именинница кокетливо спросила у гостей, от кого же подарок. Но все переглядывались и молчали. Она открыла коробку и закричала. Огромный рой пчел вырвался на свободу. Гигантские насекомые стали жалить гостей и больше всего Ингу. Люди в панике бегали по газону, отмахиваясь от них. Наташа была испугана, но насекомые облетали ее стороной и не трогали. В этой панике она опять увидела Йо-Йо, которая улыбалась из-за куста смородины. Коробка, откуда вырвались пчелы, была все еще открытая, и насекомые продолжали оттуда лететь. Наташа подбежала к ней и закрыла ее. Покусанная пчелами Инга подбежала к Наташе и сказала, что никогда ей этого не простит. Наташа как могла пыталась доказать, что пчел подарила не она, но Инга и слушать не хотела. Поправив прическу и припудрив укусы, Инга вернулась к гостям, и вечеринка продолжилась. Спустя какое-то время вошел курьер службы доставки, объявив, что у него подарок для именинницы, но не уточнил, для какой. Он поставил у своих ног большой пакет с логотипом очень дорогого бренда. Инга, к этому моменту почти забывшая про пчел, подошла и аккуратно открыла его. Сомнений, что подарок адресован ей, у нее опять не возникло. Внутри лежала сумка из кожи питона, дорогая и очень редкая. Инга достала подарок. Счастью не было предела. В эту минуту сумка вдруг стала дергаться и шипеть в руках именинницы. Она отбросила ее, и в ту же минуту оттуда выползла огромная змея и поползла в сторону Инги. Краем глаза Наташа увидела, что в толпе опять стоит Йо-Йо. Сомнения отпали. Эта девочка с головой медведя явилась на вечеринку, чтобы наказать Ингу за ее отвратительное поведение. Наташа схватила бумажный пакет, в котором доставили подарок, и в тот момент, когда змея уже готова была напасть на Ингу, накрыла ее этим пакетом сверху и сжала. Животное рвалось наружу, но Наташа со всей силы прижимала пакет к груди, не давая змее выбраться наружу. Через минуту змея успокоилась. Наташа заглянула внутрь. Змеи там не было. Кто-то в толпе начал хлопать, затем еще и еще. Уже через минуту гости аплодировали Наташиной смелости.
Испуганная Инга подошла к однокласснице со следами укусов пчел на лице. Она поблагодарила ее за спасение. В эту минуту толпа расступилась, и именинницы увидели еще одну коробку, которой до этого на том месте не было. Рядом с коробкой стояла Йо-Йо. Неожиданно Инга поняла, что все это время бессовестно вскрывала все подарки. Даже те, на которых не было имени, и они могли быть адресованы Наташе. Девушки смотрели на гигантскую коробку, внутри которой что-то подозрительно шевелилось. Наташа решила, что на этот раз коробку откроет сама. Она аккуратно сняла крышку с коробки и медленно заглянула в нее. Гости замерли в ожидании очередной опасности. Но вместо этого из коробки выпорхнули огромные светящиеся бабочки, которые взмыли вверх, и каждая из них взорвалась ярким салютом. Наташа была в восторге. Опустив взгляд с неба на коробку, она увидела Йо-Йо, которая улыбнулась и подмигнула ей. В эту минуту на площадку выкатили торт, и гости стали кричать «С днем рождения!». Инга подошла к Наташе, взяла ее за руку и подвела к столику. На счет 3 девушки задули свечи и обнялись. Инга попросила прощения за такое поведение и незаметно стерла пальцем свое имя на торте, которое написал кондитер, оставив там только слова «С днем рождения». Наташа сказала, что не держит зла, а вечеринку эту запомнит на всю жизнь. Девушки рассмеялись. Наташа стала смотреть по сторонам. Она решила угостить девочку в маске медведя кусочком торта, но Йо-Йо нигде не было. Если тебе понравилась эта история и ты хочешь как можно больше крутых видосов на канале Аниматор, то обязательно ставь лайк под этим видео, пиши комменты, подписывайся на наш канал и не забудь нажать на колокольчик. Оставайся с нами!